Окрема думка, вітаю вас. Ми запрошуємо в цю програму лише тих людей. Чия думка нам надзвичайно цікава, і сьогодні мені дуже приємно представити нашу гостю. Адже це я можу сказати всесвітньо відома співачка пані та панова Джамала. Добрий день добрий день, – добрий ну, день. для мене мачка. велика честь бачити Джамалу. тим більше, що я весь час кажу, що я була свідком її першого тріумфу, який відбувся на новій Волні. Ми сьогодні згадаємо про цей фестиваль. І взагалі я хотіла би розпочати е, з того, щоб ти нам розказала, що насправді відбувається в цьому фестивальному житті. Тому що літо зазвичай сприймають як саме такий фестивальний період на новій Волні да, знову ти здивувала всіх тим, що е, презентувала нову пісню. Mm -hmm. Що це було? Uh, да, это была uh, новая песня из нового альбома «All or Nothing», uh, совместно написанная с Викторией Платовой «У осени mm -hmm. твои глаза», которую я представила uh, и украинскому слушателю, и русскому mm -hmm. слушателю на «Новой волне». Uh, «Новая волна» новая — это конкурс, фестиваль, да, который действительно, благодаря которому вы меня узнали, большая часть людей э, в Украине меня узнала. Ну, хотя я уже говорила про то, да, что да. я потом вспомнила, Но... что это э, имя цепри... Сусанна, да, mm -hmm. справжние это призвучие справжнее имья, я чула, и ты была дуже популярна насправді серед э, таких гурманов Ну Да, я уже участвовала на джазовых фестивалях да. в Киеве, да, и уже была солисткой Мюзиклопа. То есть, mm -hmm. у меня что-то происходило. Но широкому слушателю, конечно, я была э, известна после новой волны. И у меня до сих пор вот осталось какая-то знаешь как вот чувство какого-то долга. Хотя э, думаю, что мои поклонники, слушатели, которые следят за мной, они могут видеть. Отслеживать, что у меня не всегда гладко складываются отношения с организацией. Именно обратите внимание: не называя никаких имен, а организация новая волна, а в организации новой волны огромное количество людей. И, конечно же, есть наверняка у них бывают какие-то пробелы, да, вот именно связанные mm -hmm. с организацией. И вот там в прошлом году было такое, что там за полчаса мне сообщили, что не приезжайте на выступление, когда я уже все спланировала свой, свой график, и так, далее, и так далее. И так далее. И, конечно, мне тогда было очень неприятно, mm -hmm. именно неприятно по человечески, что э, это абсолютно непрофессионально, неорганизованно. Даже если року... они не планировали э, да. мое там выступление, они должны были сказать об этом за, за, за деньги хотя бы. За ну два. Э, в целом это была полная сатисфакция, потому что да, все... в этом году да. они опять меня любят. Да, да они опять меня любят и и несколько раз Игорь Яковлевич крутой там э, приветствовал меня, и э, я ему тоже подарила свой второй альбом. И, в общем, он говорил, что ему так нравится, так нравится. Ну, и, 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 песня, которая левзин... пролунала, это был так уж фурор. Это, э, власне, песня, которую написала сама Джамала, я могу сказать, для да, наших да. Э, И выходит, что наиуспешнейшие проекты это те, которые Джамала э, самотушки, власноруч створения. Э, Сколько власных песен в тебе в Арсене? Я могу сказать, что у меня уже два авторских альбома. Так. Да, вот за эти три года. Три это очень богато. Три роки и два альбома. Это очень да. богато. Это, э, это не, не самый быстрый темп, потому что Битлз выпускали раз альбом в полгода. Но ну, достаточно Вы, хороший. Их было Но достаточно хороший. Да, темп. Я надеюсь его не потерять. Мне нравится, э, действительно, реализовывать свои композиторские mm -hmm. способности, мысли. Надеюсь, они Кому-то нужны, кому-то близки. Ну, об этом я могу судить по своим, скажем так, Facebook активностям. Да, сейчас mm -hmm. это очень важно вообще интернет активностям, скажем так. У меня где-то 8 тысяч фанов Facebook. Mm -hmm где-то 6 тысяч ВКонтакте и так далее. То есть люди интересуются, и mm -hmm. люди хотят слышать, mm -hmm. делятся. Mm -hmm. да, mm -hmm. да, и сколько? 10 тысяч тут за нашими данными. 10 тысяч людей слухали э, Джамалу на альфа Джасу в Вове. Да. Была... Просто небо, зебра люди. Так? Да, потрясающий фестиваль, которому я очень рада. Это украинский фестиваль, mm -hmm. и я очень горда, что он у нас есть в Украине. Он проходит во Львове уже третий год, собирает потрясающих э, легенд уже это боби макферрин mm -hmm. э, э, авишай коэн это олди э, Миола. и вот э, в этом году мне посчастливилось и, и за честь встать в ряд с этими именами потому что я закрывала альфа джаз фестиваль на площадь рынок это был просто небо э, концерт, mm. и э, это для меня было действительно большой честью, что у нас какая-то происходит все-таки фестивальная жизнь, да, вот ты начала свой вопрос с mm. того, что фестивали, лето, э, и э, приятно, что у нас есть украинский фестиваль. Первый, первый раз был в этом году еще оперный фестиваль, который называется Оффест, который также был э, в июне, который включал в себя оперу, оперету и мюзикл, где я была хедлайнером. И мне было удивительно, что э, действительно, в течение одного месяца у меня было два таких кардинально разных э, мероприятия фестивальных, и которые происходили в моей родной стране. Один оперный, один джазовый. Mm -hmm. Ну и, и в общем-то, и я не люблю это, это слово, но ну, и завершающий, скажем так, летний фестиваль ⁇ это новая волна, э -э, там, фестиваль эстрадной песни, скажем так, где я представляла свою песню. Это здорово, где-то... Э -э, я уже, знаешь, перестала обращать внимание на какие-то моменты организационного, с чего-то не хватает. Мне нет никакого абсолютно сложного райдера, э -э, бытового, технического и так далее. Я не обращаю на это совершенно верно внимание. Для, для меня важно, что чтобы звучала музыка. Если ну, есть возможность петь, да. если есть возможность сказать о своей музыке, я это делаю. Ну, наибольший твой скарб, скарп, это не, не, райдер, а это твой голос. Как ты бережешь, что ты делаешь особливого для того, чтобы что я делаю? Я стараюсь. Для... Для... Знаешь, в этом да. году мне просто очень э, захотелось очень много мороженого. Я его просто постоянно да. ем, и мне все, кто меня видит, говорят, "Боже, ты так много ешь мороженого? количество же же обычно едят". Наверное, потому что я все это время себя так берегла и всегда перед выступлениями там за, э, за день до концерта или то есть я всегда себе во всем отказывала, там угу. в орешках, мороженое прочее, угу. и прочее-прочее. То в этом году я стала как-то смелее что ли, то есть я б, поняла, что э, нельзя быть, э, скажем так, э, во власти своих связок, так. потому что нужно управлять ими. То есть э, главное это распевка, главное это быть всегда в форме, то есть mm -hmm. высыпаться, э, там не знаю, не переутомляться. А мороженое и орешки это в принципе такой уже важный фактор, но они э, Влияют только тогда, когда есть вот эти вот все первые. Я являюсь, как за Экео Бурэня зараз вычувают выкладачи консерватории, как и бачите за Нет, если есть, если есть школа, mm -hmm. да, вокальная, то поверьте мороженое и орешки – это уже второстепенное, скажем так. Ну, э, скромно умовча пока еще говорила про, про, то, что еще участие в художественной встрече произошло а. давно Та, и я надеюсь, что в ближайшее часу мы увидим, что это за фильм. Ой, я очень болею за главная него. Главная роль молюсь, в там. Молюсь за него, да. Это, у меня главная женская роль в этом фильме – в фильме Олеся Санина по водырь uh -huh. uh, Я не могу сейчас говорить о сроках, они находятся еще в секрете. Но могу сказать, что Украина, ты очень обрадуешься этому фильму, потому что это первое такое масштабное за 30 лет mm -hmm. украинское кино. По-настоящему украинское кино, драматическое украинское кино, в котором описана судьба Украины и герои украинские. И м -м, несмотря на то, что моя героиня именно, она певица. Э Ольга Ловицкая, солистка драматического театра, она абсолютный абсолютная противоположность мне. Это была самым сложным наверное, самой сложной задачей на площадке, когда я должна была перевоплотиться в другого человека. Mm -hmm. Она она жестче, она смелее, потому mm -hmm. что ей диктовало все время. Потому что 32 год э, за ней следят НКВД. Э, она она не может себе позволить быть слабой, ранимой, э, легкомысленной и прочее прочее. Вот и жинка у вас. Да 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 да. Она, конечно, эксплуатирует свою внешность, да. потому что она понимает, что это ее оружие. Э, в нее влюблены там все, а, но она э, она смелее меня. Я даже к чему-то у нее научилась во время съемок за полгода благодаря, опять-таки, режиссеру, который постоянно меня настраивал, Алла Исанин, да, и Михальчуку Сергею, главному оператору, который мне всегда подбадривали на площадке. Михальчук бывший оператор, да? Да, да, главный оператор же. Угу. Они меня очень подбадривали, Но они Михальчук... говорили, давай, <свят> девай корону на да. голову. То есть, она очень смелая, она ага. очень дерзкая. И этого мне... и этого нет во мне. И этому мне нужно было научиться. Михальчук Ми для глядачів скажемо, що це якраз режис це оператор, який здобув пальмову гілку як найкращий оператор з роботою Тодоровського фільму mm -hmm. «Любовник». Він mm -hmm. вони працювали разом. То це заявка на серйозний. успіх. Це команда правда... була а, чи, правда... Ta, чи правда, що коли тізер фільму повадиль побачив сам Алан Мадоїв, такий і... зателефонував і що сказав Він сказав, що он в восторгі штон жде э, нетерпінням того фільму. Mm -hmm. Вот. Потому что он тоже планирует вроде бы как бы снимать кино. Ну, так uh -huh. это, наверное, большой секрет. <с> <Так. с> вот. Uh -huh. э в общем, э э я жду. Я думаю, что многие люди в ожидании этого фильма. Все монологи ты звучишь сама, ты <с> да, да. То есть у Ольги два языка. Украинский и uh -huh. английский. Потому что главный ее возлюбленный uh -huh. он американец. Uh -huh. Боже, я, наверное, уже столько всего рассказала. Ну, добре, ты нам на самом кино скажи. Там хэппи-энд есть в фильме, или нет? Нет, вы должны посмотреть кино. Я не могу столько рассказать вам о кино. Я просто не имею права. И Могу сказать, что опять-таки повторяюсь и наголосить на том, что это будет справжнее украинское кино. Доброе. Ну, выходит, такую эйфоричную картину ты нам змалювала. Кино снимается, фестивали отбываются. У нас все так добре в Украине с культурой? Могло бы быть краще, Я вважаю. Мне кажется, что все-таки не хватает нашей стране и фестивалей. Потому что, например, где показывать музыку, свою авторскую музыку э молодым музыкантам, молодым командам, молодым группам, да, которые только начинают свой путь. А -а -а изобилие, огромное изобилие талант-шоу, которое... Да, это, конечно, выход. Но я думаю, что не самый лучший. Мне бы хотелось, чтобы наши дети все-таки росли на каких-то... В хороших музыкальных фестивалях имели возможность слышать хорошие уже признанные а, имена а, в живую, да, живыми, живыми концертами, а, чем просто, да, вот какие-то соревнования, да, mm -hmm. которые все равно делают штампы. Все равно я не знаю ни одного состоящего, сколько у нас уже за все это время прошло талант-шоу, да, на всех каналах, да, не будем называть имена, каналы и прочее. Я еще пока не знаю ни одного состоявшегося музыканта или певца после него. Видимо, что-то, как говорил Жванецкий, в консерватории не то. То есть, значит, есть какой-то штамп, который мешает потом этим людям творить щоб далі, ну, щоб щось з ними відбувалося хороше. Ну, а, а може просто залишатися самим собою, тому що ти ж знаєш, це така індустрія, що у бізнес на телебаченні. Це ж. Власне, чого не побоялися зробити джамала е, всупереч е, якимось умовам першого вашого uh -huh. продюсера Олени uh -huh. Кореденко, ви розійшлися саме тому, що uh -huh. е, Джамала не захотіла бути такою, uh -huh. як їй бачила uh -huh. її продюсер. правда ж? Uh -huh. uh -huh. чем вообще И в этом тоже, скажем так. Я сейчас довольна тем, что я сотрудничаю уже три с половиной года с продюсером Игорем Тарнопольским, и у нас отличная команда. За эти три года написано два авторских альбома, получено огромное количество премий, фестиваль, участие в фестивалях, поездки. Вот, например, ездила. В Лондон, в рамках Олимпийских игр mm -hmm. в прошлом году, в августе. В Берлин ездила на саммит малых народов, где mm -hmm. исполняла крымско-татарскую народную песню. Ну, Это же гордость, когда я, например, приезжаю в Киев с каких-то гастролей, включаю радио а, Ренессанс слышу свою крымско-татарскую песню. Так. Но это, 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 это какие-то маленькие, знаешь, революции, которые происходят, uh -huh. которые очень важны для меня. Uh -huh. И, ну, что это означает? Это означает, что на самом деле, ты могла бы стать украинской Леди Гага, как хотела бы увидеть, Елена <laughs> Куляденко, а ты сберегла з... свою самобытность и осталась Джамалу, которую теперь любят, шануют и ожидают на с концертами. Ты знаешь, будет, мне вчера задали света. отличный вопрос, что такое разница между эпатажем и харизмой. Uh -huh. Эпатаж это то, что можно с... одеть и снять, а харизма это то, что э, от Бога. Uh -huh. Вот это то, то же самое, что талант. Вот поэтому, наверное, я все-таки э, выбираю второе. Uh -huh. ну, то есть оставаться и использовать свои ресурсы, которые мне дал Бог, которые я наработала, э, когда училась там в консерватории э, и э, участвовала в фестивалях и прочее-прочее, uh -huh. слушала много музыки. Uh -huh. Я, я предпочитаю быть настоящей, нежели опять-таки фокусировать внимание на Uh -huh. или ну, тепер не лише твої шанувальники, а й студенти консерваторії вони спостерігають за тобою, uh -huh. власне, за, за твоїм репертуаром. Uh -huh. Ти тепер не просто там... вони сповідують та, uh -huh. все те, що каже з, зі сцени Джамала. Я, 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 і очікують, щоб, можливо, Джамала створить свою школу, uh -huh. власну, свій фестиваль. Uh -huh. Чи є умови для цього і чи є бажання? Я б дуже хотіла. Я дуже хотіла б би. Е, создать свою вокальную школу и создать фестиваль. Ты знаешь историю, когда я познакомилась с репертуаром квитки цисок когда mm -hmm. я прослушала ее альбом э, на, на английском названный Two Colors на украинском Два Цвета, mm -hmm. э, я была просто в диком восторге. Это было э, просто шок, когда я поняла, что эта э, певица поет на украинском языке, ну, аранжировки сделаны таким образом, что это Здесь звучит и Рахманинов, и какой-то голливудский, знаешь, вот такой вот э, масштаб аранжировочный в, в струнных, э, в, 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 вот именно абсолютно, абсолютно неукраинский подход. Да? Я... То есть это не просто украинские песни под бандуру, это шаг вперед, угу. да? это, это шаг к тому, чтобы дать украинской музыке быть услышанной во всем мире. Да, и для меня это был вообще полный восторг. И вот тогда я, у э, меня зародилась мысль о создании, э, так как этот человек сделал очень много для Украины, да, для хотя она не была никогда здесь, к сожалению. Но это не важно, это абсолютно не важно. Важно то, что э, сейчас э, ее альбом находится э, в трек-листе и он звучит абсолютно современно. Сколько уже прошло лет 20 то есть и оно абсолютно звучит современно. Mm -hmm. То есть э, я думала создать фестиваль имени Квитки Циса, который бы включал в себя разные жанры. Например, один день был джаз. Это все, что любила Квитки Циса. Даже по Да, она любила джаз, она участвовала всегда в хорошей поп-соул-поп-музыке, она в них выступала. Как Бэк-вокалистка Да, но это не важно. Майкл Джексон, вот Хьюстон? Да, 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 да. Она любила очень-очень. Да, поэтому я бы хотела э, соединить, например, бы он шел там три дня, в один день была бы опера, uh -huh. э, при, при, пригласить таких очень хороших хедлайнеров, например, там Нетребко, Хворостовский, э, и, и наши, у нас же огромное да. количество оперных певцов, uh -huh. о которых мы даже не знаем, uh -huh. э, которые за рубежом выступают, но Оксана Дыка, которая пела Аиду в э, в Ласкала, Валерий Мурга, который является солистком оперы это потрясающий баритон то есть а, огромное количество людей которых мы не знаем которых нет возможности потому что у нас нет сцен в своей стране поэтому вот я бы хотела чтобы у нас был такой фестиваль который бы а, например один а, если если бы это было возможно имени квитки а, один день там джаз, один день опера, один день, опять-таки, альтернативная музыка. Пусть это будет поп, рок, соу, рок, неважно. Ну, то есть вот что-то что, -то, что -то абсолютно современное, электронная музыка. Так в тебе уже готова концепция власне этого фестиваля. Я очень надеюсь, что та невеличка кількість глядачей, которые сейчас смотрят телевизор, это Ті люди, які приймають всі рішення в нашій країні, да, є там да. прем'єр-міністр і міністр культури, які запросять тебе за для того, щоб обговорити детально цю концепцію. так. Да? Да. Є, є всі можливості в Україні за для того. Головне є, є бажання і, і, і сила твого духу. Я думаю, цього якраз вистачить, щоб, щоб це зробити. Ну а найближчі плани новий кліп, на яку пісню, да. що це з'явиться, нові концерти а, в ближайшим часом вийде відео на осінь твої глаза, которое знімав латвійський режисер Віктор. Очень будет видео в стилі фільму Тіма Бертона. Буде дво два язика. Буде у дві версії англоязична і рускаєзична. Ми дуже сподівалися, що наші режисери зможуть нам показати. На жаль, поки що ми не можемо цього зробити технічно, але ж я знаю, що Джамала чи не єдина співачка, яка співає. От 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 ми можемо переглянути. Давай, да мы. И чи можемо ми показати потім тизер э, фильму, яка снималась да Давайте ми послухаємо, а? ну хоча бы так. І твоя улыбка, тень одинокая на князі, плата за шику на проектор, старый мертв. Чудо не случилось, но вспоминаю встречу вновь. Все было как не кино, где сердце стук почти не слышен, где жест важнее, чем слова, где нежность все еще жива. В осени твои глаза и твоя улыбка Тень одинокая в окне, плата за ошибку Все было как не немом кино Я Грета Гарбо, ты Джо Гилберт Вишневый дым и страсть ночей Свет поцелуя на плече Но фильм кончался Увы, мы не остались даже в тетрах. Прощай, все. Це не зрівняна джамала була. І це якраз був у Ривокс онлайн презентації да? Так, онлайн, онлайн-презентація второго альбому. Ще зробив, власне, колись Вакарчук з, з проєктом «Брюссель», да. да, так? Це і... був другий раз, мабуть, в історії… Українського телевідення да онлайн презентація альбома одразу після виходу абсолютно в живому форматі а, прозвучав mm -hmm. весь альбом. Нас на жаль, в цьому форматі в якому ми сьогодні з тобою зустрічаємося дуже мало часу. Це означає, що нам варто буде зустрітися восени, щоб поговорити, що вдалося сто в живому форматі можна буде услышати 20 сентября в зеленому театрі mm -hmm. повний сольний концерт. А, на котре я тебе з удовольствием приглашаю, ми, приглашаю, ви, ви, приглашаю да, всіх. Ви побачите всіх своїх шанувальників та в першому ряду. Я, мені лишається лише побажати успіхів, тому що насправді це джерело натхнення дуже для багатьох людей, які Дякую. живуть ну тепер вже мені так по падовбу служби. Та пощас з ними познайомитися, я не що лише в Україні а далеко за, за межами. І я пам'ятаю, коли ми спілкувалися з найближчими соратниками, всесвітньо відомого композитора Раймонда Пауса, mm -hmm. як вони казали, де ті диски, ми хотіли би почути. Цю співачку. Тепер диски є. Yeah. І для мене це Слава велика честь завжди казати, що це наша жамала. Сьогодні вона була гостем нашої програми. Ми зустрілися в цій же порі, адже ми запрошуємо в цю програму лише людей, думки яких надзвичайно нам цікаві. Щиро дякую. Щиро дякую. Я сподіваюся, що yeah. це наше не остання зустріч.